Привет, это программа «Донбасс. Будущее». С вами Андрей Дегтяренко. В каждом выпуске мы говорим о самых сложных и важных вопросах, связанных с мирным процессом и реинтеграцией отдельных районов на востоке Украины. Сегодняшним выпуском мы подводим итоги нашего проекта и разбираем одну из самых сложных тем, связанных с завершением войны. Возможно ли проведение украинских выборов в отдельных районах Донбасса в соответствии с Минскими соглашениями? Поехали! Процесс мирного урегулирования конфликта между Россией и Украиной в очередной раз зашел в тупик. Переговоры в нормандском и минском форматах находятся в стагнации. Это констатируют как эксперты, так и сами участники переговоров. С весны 2021 года, когда Москва начала стягивать свои войска к украинским границам, стало понятно, что самому продолжительному перемирию на Донбассе не просто пришел конец, за ним может последовать небывалая эскалация. Сейчас вновь заговорили об активных перемещениях российской техники. В срыве перемирия и нарушениях Минских соглашений стороны, как и ранее, обвиняют друг друга. Как и в предыдущие годы, главный камень преткновения – последовательность выполнения Минска. Киев говорит о красных линиях, которые никогда не приступит. Выборы в ОРДЛО должны проводиться только в соответствии с украинским законодательством и только после возвращения под контроль 400-километрового участка Украино-российской границы. Москва настаивает, что в Минске последовательность иная. Сначала выборы, а уж потом граница. Мы решили узнать, что об этом думают сами жители оккупированных городов. Одну из попыток получить картину настроений дончан и луганчан предпринял Берлинский центр восточноевропейских и международных исследований в 2019 году. Согласно их опросу, 54,5% респондентов, живущих на неподконтрольных территориях, считают эти территории частью Украины. Из них 31% хотели бы, чтобы отдельные районы Донбасса получили автономный статус в составе Украины, а 23,5% выступают за возвращение территорий в состав Донецкой и Луганской областей Украины без каких-либо изменений. При этом 18,3% опрошенных на территориях под контролем российских прокси ДНР и ЛНР хотели бы вхождения этих образований в состав России без предоставления им автономии, а 27,3% с получением автономного статуса. Верят ли жители Донецка в окончание войны через проведение выборов и выполнение Минских соглашений? И хотят ли возвращения в Украину? Смотрите в нашем эксклюзивном опросе из неподконтрольного города. Ни в коем случае. Мы на Россию настроены. Многие граждане получили российские паспорта, приписки получают, делают прописки в России. Так что никакой Украины. Я считаю, что нет. Уже совсем другие у нас ценности, другие понятия вообще про жизнь и дальнейшую, наверное, судьбу государства или, как сказать, государственного образования. Я думаю, что навряд ли невозможен. Так как ведет себя руководство Украины, это дело, наверное, не будет возможным возврата. Границы разделяют вот эти, во-первых, будем говорить, коронавирус много повлиял, потом вот эти всевозможные подрывы. Ну, хотелось бы иметь примирение, но как ведут себя, я так смотрю, украинское руководство хочет, чтобы в основном забрать земли, а не людей. Это мое такое мнение. Для меня нет, потому что я с маленького городка Дебальцево, и ситуация, которая была в городе Дебальцево, всем известна. Поэтому все, что произошло, осталось навсегда в памяти. Это не всегда хорошие воспоминания. Поэтому только нет. Конечно, обо всем можно договориться. Если эти лица будут думать о народе и о людях, тогда все получится. Невозможно, потому что уже все. Ну, не знаю, столько всего плохого, тем более сколько людей погибло. И вообще они нам ничего хорошего уже не делают. Ну как, ну вообще желательно, чтобы войны не было. Так, ну уже туда идти не хочется после их всех действий.
Интересно, что происходит по ту сторону линии разграничения? Подписывайтесь на канал и ставьте лайк под видео. Если вам нравятся наши выпуски, чтобы помочь нам увеличить нашу аудиторию, напишите в комментариях, возможно ли выполнить Минские соглашения в части проведения выборов в Донецке и Луганске. Что же думают жители подконтрольных территорий о будущем Донецка и Луганска? Тот же Центр в 2019 году также провел социологическое исследование и на подконтрольной территории. Свыше 95% опрошенных там считают ОРДЛО частью Украины. Из них 64,7% считают, что должно быть восстановлено состояние перед началом конфликта в Донбассе. Около трети, 30,7% респондентов, выступили за получение регионов автономного статуса в составе Украины. Число видящих непризнанные образования частью России всего 2,3%, отмечают эксперты Берлинского центра. Мы спросили у людей в Мариуполе, возможно ли закончить войну путем проведения выборов в ОРДЛО и что должно произойти, по их мнению, раньше – выборы или взятие Украиной контроля над границей. И вот что отвечают люди. Можно ли закончить войну на Донбассе путем проведения выборов на неподконтрольной территории? Нет, вряд ли. Почему? А что они там будут голосовать? За Россию? Какая там пропаганда? Россия, то есть. Будет только обострение конфликта. Ну, если сами этого захотят. Кто? Ну, политики, а им это просто невыгодно. Само слово «выборы» для меня как бы, пустой звук. Как бы мы никого не выбирали, все остается по-прежнему, по-старому. И вот у меня много товарищей в Москве остались жить, и ничего не меняется с этими выборами. Тем более на Донбассе все заинтересованы, местная власть донбасская, все заинтересованы оставить так, как и есть все. Я так понимаю. Да давно бы уже надо проводить выборы. Давно. Вообще по-человечески надо относиться к Донбассу. А то, что там проголосуют, их вообще, так скажем, никуда вставить не будут. Вообще закончить войну можно. Не знаю насчет путем выборов, но какой-то путь все-таки можно найти, потому что компромисс всегда есть. Украина должна возобновить контроль над участком украино-российской границы своим, а потом выборы. Или сначала выборы, а потом контроль над границей. Ну, сначала выборы. Сначала выборы? Да. А почему так считаете? Ну, потому что надо выбрать нормального политика, который как бы это все устроил. На ДНР и Украина. Пусть договариваются, делают линии разграничения, устанавливают мир и все, забываем про войну. Как в Минске написано, там написано сначала выборы, а потом границы. Так и надо выполнять. Сначала считаю контроль над всеми территориями, потом выборы. А какие же могут быть честные выборы под дулом автомата? Я считаю, что никакого контроля не будет над границами, если они там не порушают на этих выборах, заседаниях, совещаниях, если они не порушают, что лучше для народа, эти границы. Границы ведь это все прозрачное. Что такое граница? Это же не поставили железный забор, как с немцами. Это же граница такая прозора, что кто хочет, тот пересекает, не пересекает, но никто не решит вот прям вот в одночасье. Раз и открывай калитку, заходи, сосед. Да? Не будет такого. Не будет. Никакие выборы не помогут в одночасье сделать вот такой шаг. Вопрос проведения выборов и получения контроля над границей обсуждается уже почти 8 лет, пока длится война. И именно трактовка этих пунктов Минска раз за разом затормаживала переговорный процесс на всех площадках. Мы решили разобраться, как это происходило и какие варианты проведения выборов в ОРДЛО вообще были наработаны за это время, а также что именно не устраивает стороны. В 2014-2015 годах события на Донбассе развивались чрезвычайно трагическим и стремительным образом. Российская агрессия, маскируемая под внутренний конфликт, привела к подписанию первых и вторых Минских соглашений. Оба документа подписывались на фоне неблагоприятной для Украины военной обстановки – Иловайский котел и Дебальцево. По моему личному мнению, эти соглашения были подписаны под давлением театра боевых действий, если так можно сказать. И поэтому с точки зрения соблюдения в этих соглашениях интересов и как государства, и
как территориальные громады в этих отдельных районах не учитывались полноценно. Порошенко совершил серьезную ошибку. И таким образом из-за этого мира на Донбассе в обозримом будущем не будет. Но в то же время мы понимаем, что в тот момент у него была задача прекратить боевые действия, и поэтому он пошел, возможно, на какой-то компромисс. Проведение выборов в Донецке и Луганске в первом Минске шло 9-м пунктом. Вывод незаконных вооруженных формирований, военной техники, боевиков и наемников с территории Украины – 11-м. Ключевая проблема, и она характерна не только украинской ситуации, в том, что во время конфликта выборы рассматриваются не как полноценный процесс, не как процесс, который приводит к избранию эффективных, легитимных органов власти, а как формальный инструмент завершения какого-либо этапа конфликта. Алгоритм проведения местных выборов на неподконтрольных территориях был чуть более детально описан в начале 2015 года во втором Минске. В первый день после отвода начать диалог о модальностях проведения местных выборов в соответствии с украинским законодательством и законом Украины о временном порядке местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей, а также о будущем режиме этих районов на основании указанного закона. При этом восстановление контроля над границей идет только 9-м пунктом, и начаться оно должно на следующий день после выборов, при условии проведения в Украине конституционной реформы, предполагающей в качестве ключевого элемента децентрализацию с учетом особенностей отдельных районов Донецкой и Луганской областей, согласованных с представителями этих районов. Также в договоренностях было указано, что на основаниях закона Украины о временном порядке местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей вопросы, касающиеся местных выборов, будут обсуждаться и согласовываться с представителями ОРДЛО в ТКГ. И поэтому все прописано так, что как бы мы ни фантазировали, все равно выборы, если они когда-либо состоятся на основе этих Минских соглашений, они будут проведены де-факто под контролем тех людей, которые сейчас находятся в незаконных администрациях и возглавляют незаконные вооруженные формирования. При этом указано, что выборы будут проведены с соблюдением соответствующих стандартов ОБСЕ при мониторинге со стороны организации. Но как провести свободные, честные и демократические выборы по украинским законам и в соответствии со стандартами ОБСЕ, не имея контроля над границей? Никто не может гарантировать проведение выборов по украинским законам в условиях, когда, собственно, не восстановлен украинский суверенитет над этой территорией. Поэтому, есть такое юридическое противоречие серьезное. После подписания Минска-2 была стабилизация линии фронта и уже кажущаяся бесконечной спустя почти 8 лет позиционная война с периодическими всплесками реального насилия, либо игры мускулами Российской Федерации на границах с Украиной. И это вновь происходит сейчас. Переговорный процесс все эти годы шел под аккомпанемент обстрелов. Выборы рассматривались в привязке к приобретению действия законом про особенности местного самоуправления в отдельных районах, но никто всерьез, по моему мнению, не говорил о самих выборах, как о том процессе, стандарты которого нужно обеспечивать. Именно вопрос последовательности выборы граница или граница выборы, а также вопрос особого статуса ОРДЛО до сих пор являются краеугольными камнями, которые вновь и вновь ставят на паузу весь переговорный процесс. Мы решили вспомнить самые значительные попытки запустить процесс проведения выборов в ОРДЛО за время конфликта. Восстановим хронологию попыток и обещаний провести выборы на неподконтрольной территории. План Мореля. План предусматривал принятие Верховной Радой Украины специального отдельного закона о местных выборах в ОРДЛО. План Мореля был в целом принят членами Нормандской четверки на Берлинском саммите 12 сентября 2015 года. Ожидалось, что он будет одобрен на Парижском саммите четверки, однако этого не произошло. Формула Штайнмайера.
Это механизм поэтапной реализации Минска с выборами и особым статусом Донбасса. Она была предложена в октябре 2015 года и подтверждена на встрече Нормандской четверки в 2016-м президентом Порошенко. Однако не была зафиксирована на бумаге и интерпретировалась участниками переговоров по-разному. К обсуждению формулы вернуться уже при следующем президенте Украины. Варианты, итерации, план Мореля, формула Штайнмайера — это все попытки дипломатов найти какие-то шаги, да, выстроить какую-то последовательность. Но алгоритм основной, он в Минске-2 заложен, и он по причинам выше мной перечисленным как бы невыполним. Потому что там его реализация невыгодна Киеву, а его переписывание невыгодно Москве. Полицейская миссия ОБСЕ или миротворцы. О некой полицейской миссии ОБСЕ или введении миротворцев на Донбасс начали говорить еще в 2015-м. Весной 2016-го о создании полицейской миссии заявил тогдашний президент Петр Порошенко. Затем даже было заявление от Путина, что он якобы был единственным участником Нормандской четверки, который поддержал идею украинского президента. Но Путин добавил, что в Москве предложение Порошенко считают не полицейской миссией, а возможностью для людей, обеспечивающих проведение выборов в Донбассе, присутствовать на участках с табельным оружием. Затем, уже в 2017-м, Россия направила в Совет безопасности ООН проект резолюции о размещении миротворцев в Донбассе. По словам Путина, голубые каски должны размещаться на линии разграничения воюющих сторон, и подобный шаг не может быть предпринят без согласия руководства так называемых ДНР и ЛНР. Порошенко тогда настаивал на том, что миротворцам необходимо передать контроль над российско-украинской границей. Вследствие идея либо о вооруженной миссии ОБСЕ, либо о миротворцах ООН периодически обсуждалась, но никаких более конкретных шагов в этом направлении предпринято не было. Вместе с другими этот формат перекочевал от Порошенко к Зеленскому. Ну, вообще, мне кажется, что вообще сама идея введения миротворцев вообще кажется продуктивной. И если, это возможно какое-то тут решение, то только вот с участием каких-то миротворческих миссий, которые на какое-то время там будут... Вообще бы хорошо эту территорию передать под временную администрацию, например, ООН, и на какое-то время в таком состоянии ее и сохранить. Формула Штайнмайера 2.0. Уже после того, как Зеленский сменил Порошенко на посту президента Украины, на повестку вернулась формула Штайнмайера. В октябре 2019 года члены трехсторонней контактной группы утвердили единую версию формулы, но не ставя подписи под одним документом. Представитель действующего председателя ОБСЕ Мартин Сайдик, комментируя итоги заседания, сообщил, что члены ТКГ и представители ОРДЛО подтвердили текст формулы письмами в его адрес. Письма, подписанные представителем ОБСЕ российской стороной, представителями непризнанных республик и Леонидом Кучмой от Украины, датированы 1 октября и заканчивались текстом, что сторона принимает текст этой формулы. Суть формулы заключается в том, что Донбасс должен временно получить особый статус на момент проведения там местных выборов. А на постоянной основе, после того, как результаты выборов признает ОБСЕ. Под ее контролем должно пройти и само голосование. Критики этого решения назвали его шагом к сдаче национальных интересов. Это решение Зеленского вызвало в Украине волну уличных протестов с лозунгами. Ни капитуляции! Ни капитуляции! 9 декабря 2019 года президент Украины на саммите в Париже заявил: Я, естественно, поднимаю вопрос о том, что передача границы была до проведения местных выборов. Зеленский, по-видимому, рассчитывал при поддержке Берлина и Парижа склонить Путина к неким уступкам. Но по итогам встречи в Париже было принято коммюнике, в преамбуле которого говорится, что Минские соглашения остаются основой работы нормандского формата, государства-участники которого привержены их полной имплементации. Местные выборы в Украине 2020. Еще в 2019 году украинские власти заговорили о возможности проведения местных выборов в октябре 2020 года на всей территории Украины, включая ОРДЛО. После встречи в Париже казалось, что начались подвижки в вопросах безопасности. Но в итоге выборы проведены не были не только на неподконтрольных территориях.
но и в громадах вдоль линии фронта, в том числе в таких крупных городах, как Северодонецк, Лисичанск, Торецк. Понимая, что Кремль не идет ни на какие уступки, из Киева все чаще стал звучать посыл о необходимости пересмотра Мінських соглашений. Деякі речі ми зможемо змінити і будемо змінювати, тому що саме передача кордону, українського державного кордону під наш контроль після виборів – це точно не наша позиція. О намерении провести выборы на Донбассе президент заявлял и выступая в феврале на Мюнхенской конференции по безопасности. Наше бажання сьогодні провести місцеві вибори по всій території України, включно з окремими районами Донецької і Луганської областей у жовтні 2020 року. В октябре 2020-го некий план действий по урегулированию конфликта в Ордлу в соответствии с Минскими соглашениями в ТКГ направили группировки ДНР и ЛНР. Украинская сторона его рассматривать отказалась и в ответ в ноябре 2020-го подготовила для ТКГ план совместных шагов с предложением полного прекращения конфликта и демилитаризации отдельных районов Донецкой и Луганской областей в начале 2021-го, чтобы создать условия для проведения там местных выборов 31 марта 2021 года. Ожидаемо Россия и ее прокси ЛНР и ДНР украинский так называемый план Кравчука раскритиковали и отвергли, называя нарушением Минских соглашений. Кластеры по Донбассу. Инициативу далее проявили Франция и Германия. Они предложили разделить соглашение на так называемые кластеры. Они призваны согласовать взгляды на последовательность выполнения пунктов Минска, которую Москва и Киев видят по-разному. После чего на столе переговоров участников нормандского формата оказались 3 основных документа. Украинский проект кластеров от 19 января, обновленный проект Франции и Германии, представленный 8 февраля, и российские поправки к франко-германскому проекту от 16 февраля. Очевидно, что российские и украинские документы отличались последовательностью шагов. После этих событий с весны началась переброска российских войск к границам и новое обострение на Донбассе. В Минске-2, во всяком случае, уже заложен такой вот камень преткновения, да, вот вопрос границы тот самый и его выбора, да, которого, собственно, вокруг которого до сих пор ломают копья и никак не могут найти никакого выхода, поскольку тут позиции Киева и Москвы, они принципиально противоположны, и невозможно найти какой-то компромисс, но только если одна из сторон полностью не становится на сторону своего партнера. Но что должна делать украинская власть дальше в контексте вопроса возможного проведения выборов на тех территориях и урегулирования конфликта? Я думаю, что более правильная позиция в нынешних условиях – это то, что мы настаиваем на полном возврате контроля, в том числе над границей. Но при этом мы очень гибки и последовательны относительно обеспечения гарантий безопасности мирных жителей на всех этапах возвращения контроля над этими территориями. Вот таким был наш выпуск. Если он вам понравился, нажмите лайк, чтобы его увидело как можно большее количество людей. Посмотреть предыдущие выпуски вы можете, перейдя по ссылкам, всплывающим на экране. А также не забывайте подписаться на наш канал. Здесь еще будет много интересного о жизни по обе стороны линии соприкосновения.